Feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev. Asmadiya Paramarata Tama Guru Pada Padma Nantila Pravishta Om Vishwapada Ashtoltara Satasri Rupanuga Charyavaya Sila Bhakti Vaidanta Narayan Goswami Maharaj. Прежде всего я предлагаю свой Шаштан Дандават Пушпанджали, свое сердце подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз лотосных стоп моего духовного учителя, Нитья Лилы Правишты Ом Вишнупад Аштотара Шата Шри Рупануга Чари Вари Шилы Бхакти Веданты Нарайны Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev to Srila Prabhupada and all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Pranam. Затем я предлагаю тысячи дандават пранаму лотосных стоп моего Парам Гурудева, Шрилы Прабхупады и всех представителей моей Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavitas. Я кланяюсь всем Вайшнавам и Вайшнавитам. So this morning, we heard how
Srila Rupa Goswami Pandit met with Chaitanya Mahaprabhu in Prayag. Сегодня утром мы услышали о встрече, которая состоялась между Чайтанья Махапрабху и Рупой Госвами Падом в Праяге. Seeing that Rupa Goswami Pad was a very qualified person to receive his mercy, Mahaprabhu, smiling, said to him, Para para sunya gavir bhakti rasa sindhu Tomai chakai titai kai eka bindu. Видя, что перед ним квалифицированная личность, готовая получить его милость, Махапрабху сказал: Hey Rup, the ocean of bhakti ras is para para sunya gavir. It is so vast, it has no shores. Махапрабху сказал: О, Рупа, океан Бхактирасы, он огромный, он просто бескрайний. Any ocean in this world, it may be very big, but if you keep going one day, you'll get to the other side. But this ocean, it does not matter which way you go, you'll never find the end of it. В нашем мире, какой бы огромный океан ни был, все равно можно, если долго плыть, все равно доплывешь до суши, до берега. Но океан Бхактирас, он действительно неизмеримый, у него нет краев. And if you go down, you cannot find the bottom, there's no end to it. Он бескрайний и бездонный, он бесконечно глубокий, этот океан. So who can describe it? Кто может полностью описать его или познать его? So Chaitanya Mahaprabhu said, So, it cannot be fully described, so I'll describe to you just one single drop. Кохи эко бинду. Махапрабху сказал, этот океан неописуем, поэтому я пишу тебе одну каплю этого океана. And the teachings that we spoke of this morning, in summary, Mahaprabhu spoke to Rupa Goswami. И затем утром мы услышали пересказ, сжатый пересказ того, что Махапрабху поведал Рупе Госвами за 10 дней. Mahaprabhu himself did not explain things so much in detail, only gave an outline, and all the details he inspired in the heart of Rupa Goswami. Во время наставления сам Махапрабху не вдавался в подробности, он все преподносил, эти знания в сжатой форме, но через сердце он передал всю эту все эти слои, все сложные понимания, все нюансы этой тайны. It was as if Chaitanya Mahaprabhu took the finger of Rupa Goswami and dipped it in the ocean of rasa and said, here, try this. And if you touch some water, then it's only a little bit is on your finger. So Rupa Goswami, and from tasting that drop, all his grantas came, Rupa, the Bhakti Rasamrita Sindhu, Jalan, Nilamani, Lalit Madhav, Vidakta Madhav, from just tasting that drop. Казалось, что Махапрабху просто взял Рупу Госвами за руку и макнул его палец в этот океан Бхактирасы и сказал, на, попробуй эту каплю. Вот он вкусил одну каплю этой Бхактирасы, из этой одной капли затем зашли множество грант, которые написал Рупа Госвами и поэм. So, in this way, Mahaprabhu empowered him. То есть Махапрабху таким образом наделил его духовной силой, уполномочил его на эту миссию. Then he continued on his way back to Jagannath Puri. И сделав это, Махапрабху отправился обратно в Джаганатха Пури. Rupa Goswami and his brother Sri Vallabh went to Braja and they did parikrama there. А Рупа Госвами с младшим братом Шри Валлабхом отправились совершать паломничество во Враджа Мандали. And then Rupa Goswami returned to his home village to just take care of some last arrangements. После этого Рупа Госвами вернулся обратно домой, в свою деревню, чтобы там завершить все дела. In Bengal. Бенгал сошел. But there, Sri Vallabh and Anupam passed away. Но, к сожалению, младший брат в это время... Father passed away. Отец Живы Госвами Пада в это время, он покинул этот мир. And then Rupa Goswami from Bengal, he continued on his way to Jagannath Puri to meet with Mahaprabhu. И уже из Бенгала Рупа Госвами отправился в Джаганатха Пури повидаться с Шри Чайтанья Махапрабху. So, already in Vrindavan, he had begun to write a drama. Уже до этого, еще во Вриндаване, он начал работать над сценарием к одной драме. And he was gradually writing it, and he arrived in one village in Orissa,
called Satyabhamapur. Он писал этот сценарий, и по пути в Пури он прибыл в город, который назывался Сатьябхамапур. So, at night, he was asleep, and in a dream, he saw a beautiful goddess. И когда он заснул, он увидел во сне красивую богиню. And it was Satyabhama Devi herself. Это была сама Сатьябхама Деви. She said, write a separate drama about me, and by my blessing, it will be extraordinarily beautiful. Она сказала, напиши отдельный сценарий именно про меня, и я благословлю тебя, чтобы это была удивительная драма. Then, Rupa Goswami woke up. Rupa Goswami проснулся после этого сразу видения. He was thinking to himself, I was writing one drama about Krishna's pastimes in Vrindavan, and then how Akura came and took him to Mathura, and then how Krishna went to Dwarka. И он размышлял о том, что он собирался сделать изначально. Он хотел написать сценарий к драме про Лилу и Кришну, в которых вначале описывается Лила Вриндавана, потом то, как Акрура увозит Кришну в Матуру, и продолжается действие там уже. How Krishna met with Satyabhama in Dwarka. Затем он хотел там в этой же драме описать, как Кришна встретил Сатьябхаму в Двараке. But now Satyabhama said, make a separate drama about me. So my drama, which was one drama, I should separate it into two parts. Но после того, как ему приснилась Сатьябхама и повелела написать отдельный сценарий про себя, он решил, что надо тогда разделить эту драму на две отдельных. So he thought about this. Он размышлял, как это сделать. And after some time, he arrived in Jagannath Puri. Я думал о своем творчестве и через некоторое время прибыл в Джаганнатхапури. So when he arrived there, he went directly to the Bhajan Kutir of Srila Haridas Thakur. И как только он прибыл, немедленно он сразу отправился в Bhajan Kutir у Шрилы Харидаса Такура. And Haridas Thakur, when he saw him, he said, oh, Mahaprabhu told me that you would come here. Шрила Харидас Такур обрадовался, увидев Рупу Госвами, сказал, Махапрабху предрек, что ты придешь сюда. And just then, Mahaprabhu himself came after darshan of Lord Jagannath's Upal Bhog ceremony. He used to come every day to visit Srila Haridas Thakur. И вскоре сам Чайтанья Махапрабху пришел, после того, как он зашел на даршан Упал Боги Джаганатха, он пришел, как он это делал обычно, каждый день навестить Шрилу Харидаса Такура. And Rupa Goswami, he gave Dandavat Pranam when he saw Mahaprabhu coming from far away. Издалека увидел. He was lying on the ground. Махапрабху, Чайтанья, Рупа Госвами тут же пал ниц на землю, приветствуя в Дандават Пранам Махапрабху. Haridas Thakur said, oh, this is Rupa giving pranams to you. Шрила Харидас Такур громко комментировал, это Рупа кланяется тебе. Mahaprabhu was so happy and he picked him up and embraced him. Обрадовался, поднял Рупу Госвами и прижал к себе. Though Шрила Харидас Такур and Рупа Госвами, they did not go in the Jagannath temple. But Lord Jagannath himself, that is in the form of Mahaprabhu, he used to come there every day. Сами Шрила Харидас Такур и Рупа Госвами никогда не ходили в храм Господа Джаганната, но Господь приходил навестить их в облике Шри Чайтанья Махапрабху. When Mahaprabhu would visit the Jagannath temple, the pujari would give him some Mahaprasadam, and Mahaprabhu used to take some and then keep some, and then he would go to Haridas Thakur's Bhajan Kutir, and Mahaprabhu himself would give Jagannath Mahaprasad to Rupa Goswami and Srila Haridas Thakur. Каждый раз, когда Махапрабху ходил на даршан Господа, то пуджари угощал его Махапрасадом, Махапрабху почитал что-то сам и припрятывал остатки для Шрилы Харидас Такура и Рупа Госвами и лично приносил им Махапрасад каждый день. And the personal servant of Mahaprabhu in the Gambira, Govinda Das, after Mahaprabhu had taken prasadam, he used to save some remnants of Mahaprabhu, and he used to come and give them also to Rupa Goswami. И Говинда Дас, слуга, личный слуга Чайтаньи Махапрабху, который служил ему в Гамбире, в Пури, он тоже оставлял, всегда припрятывал остатки Махапрасада Чайтаньи Махапрабху и бегал, относил Рупе Госвами и Харидас Такуру туда, в Сидапакул. Gradually the time came for Ратхаятра. Наступило время года Ратхаятры, праздника Ратхаятры. And we have just heard Динашан Прабху describing the significance of this. Мы слышали сейчас, Динашан Прабху поведал нам о значимости этого праздника. At Ратхаятра, Махапрабху would sing before Lord Jagannath.
Yaha komara harasaiva iva rasta iva chai chakshapaste janmele tumalati surabaya pravda kadamba nila sachai vasmita tapi tatra surata vyapal lila vido reva godisi veta si charuchale chaita samutkantate. Мы слышали, как Махапрабху однажды, стоя перед колесницей Господа Джаганнатха, произнес этот стих мирской поэзии. One woman, she's complaining to her friend. Одна женщина сетует своей подруге. Oh, when I was young, before I was married. Ты знаешь, еще когда была юная, еще до замужества. It was the month of Chaitra. Наступил месяц Чайтра, and the full moon was shining. И вышла полная луна на небосклон. And the forest of Kadamba trees was filled with a very beautiful gentle breeze carrying the fragrance of jasmine flowers. И Кадамбовая роща была таким волшебным местом, там дул прохладный ветерок, разнося аромат жасмина повсюду. At that time, though I was not married, I met with one boy. Несмотря на то, что я была не замужем, я повстречалась с юношей в этой роще. And he took me into a very dense thicket of rattan cane. Он завел меня в заросли камыша. The very dense place where no one could see the lights from inside. Такие густые заросли, за которыми нас не было видно никому. And there he enjoyed me by force. И там он похитил мою невинность. Лишил меня невинности. It was so wonderful. Как же это было хорошо. Then she said, now it's the same month of Chaitra, the same moon is shining, the same fragrance is on the breeze. But I'm not happy like those days. I want to be back then on the bank of the Rava River. Если позже он стал моим мужем, но ты знаешь, сейчас прошло время, и вроде бы все такое же, и вот этот же месяц Чайтра, и так же светит луна, и так все так же прекрасно, но что-то меня не устраивает, это все тянет меня в прошлое, вот туда, в заросли камыша. It's a very strange poem for a sannyasi to be singing during a holy festival. Кажется совершенно неуместным для сannyasi в день очень важного такого духовного фестиваля такую поэзию зачитывать Господу. But, you know, if there is a vina, string instrument. Знаете, на инструменте, на вине, струнный инструмент. Pluck the string. Если вы тронете струну, then the vibration will go to both ends. То вибрация пойдет на оба конца струны. So here the two ends of the string, one end of the string is the heart of Mahaprabhu, and the other end of the string is the heart of Rupa Goswami. So the vibration, the ecstatic love, the feelings which are moving in the heart of Chaitanya Mahaprabhu at Rath Yatra, appeared in the heart of Rupa Goswami. Вот эта невидимая струна соединяла сердца Рупы Госвами, падая с сердцем Чайтаньи Махапрабху. И когда Махапрабху испытал прилив вот этих трансцендентных эмоций, то тут же сердце Рупы Госвами прониклось пониманием этих эмоций, прочувствовал их. Rupa Goswami expressed that realization in another verse. И то, что он осознал, вот это откровение, он выразил в форме стиха. Openly revealing that Mahaprabhu was in the mood of Radharani meeting with Krishna at Kurukshetra. То есть приоткрывает, давая понять, что Махапрабху находился полностью в состоянии настроения Шримати Радарани, которая встретилась с Кришной на Курукшетре. Oh Krishna, I am the same Radharani and you are the same Krishna. Он выразил настроение Махапрабху, которое он выражал, обращаясь к Джаганнатху, что Радика Кришна, я та же самая Радха, ты тот же самый Кришна. Actually, she's speaking to her Sakhi. То есть на самом деле она обращается к своей подруге. Oh Sakhi Vishakha. Делится с подругой. I am the same Radha and Krishna is the same Krishna. Vishakha, ты понимаешь, я та же самая Радха, и Кришна это тот же самый Кришна. And we are meeting again just like we did when we were young. Мы снова повстречались так же, как мы встречались раньше в юности. But I am happy, but I am not fully satisfied here. И конечно же, я рада. In Kurukshetra.
Но полного счастья, удовлетворения тут на Курукшетре, в наших встречах я не нахожу. Because my heart is yearning to be with Sri Krishna in the forest of Vrindavan on the bank of Jamuna. Сердце рвется переместиться с Кришной обратно на берег Ямуны в роще Вриндавана. And hearing Krishna sweetly playing the fifth note, Panchama Jushai, upon his flute. Слушать, как Кришна сладко играет пятую ноту на своей флейте. So in this verse, there is the that Mahaprabhu was relishing in Rupa Goswami's parallel verse. There is the essence of Parakya Rasa. То есть вот этом параллельном стихе, который сочинил Рупа Госвами, выражается эссенция, суть Паракия Расы, незамужних отношений. And also the importance of a separation, the mood of separation. Также подчеркивается значимость и важность разлуки в любви. Rupa Goswami wrote it down and he tucked the palm leaf in the touch roof. И как мы слышали, Rupa Goswami написал этот стих на пальмовом листе, сложил этот листик и воткнул в эту в крышу then хижины. He went to take bath in the ocean. Солому этой крыши и пошел принять омовение в океане. Mahaprabhu came there as he was apt to do every day. Как обычно в это время дня Махапрабху пришел навестить Шрилу Харидас-такура в сопровождении Сваруп Дамодара. What is this? Что это торчит в крыше? Pulled it out from the roof. Заинтересовался Махапрабху, выдернул лист из крыши. And then when he read, he was amazed. Когда он прочел то, что было написано на этом листе, он был поражен. Rupa Goswami arrived there and gave pranams. К этому времени вернулся Рупа Госвами, поклонился Чайтанья Махапрабху. Чайтанья Махапрабху very lovingly said, "My heart is very deep. How did you know my heart?" And he lovingly slapped his face. С любовью начал, и Чайтанья Махапрабху с любовью стал шлепать Рупу Госвами по щеке, говорит, "Мое сердце очень глубокое. Как ты смог постичь его?" Сваруп Дамодар. How did he know? Затем он повернулся. Сваруп Дамодар, как он все понял, скажи мне. Сваруп Дамодар Госвами, he said, Фалина фалакаранам анумиете, that you can understand the cause of a fruit by the fruit itself. Сваруп Дамодар мудро, как всегда, ответил, что плод познается, дерево познается по плоду. This is from Ньяй Шастра. Это из Ньяй Шастры. If you see a mango, you know the cause of the mango tree. То есть причина познается по плоду. Если вы смотрите на плод манго, вы знаете, что оно выросло на манговом дереве. Сваруп Дамодар Госвами said, in the heavenly planets. Сваруп Дамодар сказал, на райских планетах. There are beautiful golden lotus flowers. Растут золотые лотосы. And the residents of heaven, they eat the stems of the golden lotus flowers, and they become very beautiful. И жители, и это because you are what you eat. Жители райских планет кушают, срывают эти лотосы, кушают эти стебли, от них они здоровеют и становятся более юными и красивыми, потому что ты то, что ты ешь. If you eat very sattvic golden lotus stems from heaven, then you will become very sattvic and beautiful. Если вы будете питаться золотыми такими сатвичными стеблями лотоса с райских планет, то и сами будете сиять и будьте красивыми, сатвичными. Махапрабху said, yes, yes, it's true. Махапрабху сказал, да, это так. Сваруп Дамодар Госвами said, the only reason can be that you must have given your mercy to Rupa. Единственная причина, по которой он мог понять твое сердце, это потому что ты сам пожелал, чтобы он понял твое сердце. Махапрабху said, yes, in Prayag there. Махапрабху сказал, ну, было дело в Праяге. So, there's a very deep teaching in this. То есть тут кроется глубокий урок для нас. That is that the transcendental realization does not depend on any material qualification. Трансцендентное откровение, реализация, они не зависят от наших мирских квалификаций никаких. Only if, as Rupa Goswami Pad completely gave his heart to Chaitanya Mahaprabhu, if the disciple who completely gave his heart to Gurudev, serving by body, mind, and words. Then all the nectar in the heart of Gurudev will overflow into the heart of the disciple. То есть все приходит по благословению, только если мы можем растопить сердце Гурудева искренностью, тем, как это сделал Рупа Госвами, что он полностью
отрекся от всего, он посвятил свою жизнь искренне, отдал свое сердце читанию Махапрабху, и сердце Махапрабху растаяло, и нектар потек из этого сердца к Рупе Госвами. This divine reality is inaccessible by any method of investigation. Потому что вот эта божественная сфера бытия, она недоступна никаким методом эмпирического познания. It is a Вишудда Саттва. То есть это сфера Вишудда Саттвы. But when the disciple thinks, "Oh Gurudev, I surrender to you," and he mixes his heart completely with the heart of his Gurudev, then that Shuddha Sattva Visheshatma overflows and he can realize, it reveals the divine realm. Так как когда ученик воистину предан своему гуру и настраивает свое сердце на волну сердца Гурудева, эти два сердца становятся одним целым, и Шуддха Саттва Вишешатма, то есть вот эти, эта бхава начинает перетекать из сердца гуру в сердце ученика. On another day, Chaitanya Mahaprabhu came to Haridas Thakur's bhajan kutir. Еще одно событие произошло позже, когда Чайтанья Махапрабху в другой из дней навестил хижину Харидаса Такура. Рупа, what are you writing? Во время этого визита он спросил: Рупа, что ты там пишешь? Uh-huh. Let me see. Ну, да, покажи мне. Махапрабху looked at it. Rupa's writing is like a row of pearls. Махапрабху взял этот манускрипт из рук Рупы Госвами и восхищенно сказал: "Ну посмотрите, какой красивый почерк у Рупы, прямо как жемчуг, как жемчужное ожерелье, все такие буковки ровные, красивые." So then he read it. Tunde tandavani ratim vitanute tandavali labde kana krodha kadambini gatayate kana bodhe vyaspriham cheta prangana sangini vijayate savindriyane kritim no jane janita kirapiramrita krishne tivanatvai. I do not know how much amrita is in these two syllables. Кришна. Я не понимаю, сколько амриты кроется в этих двух слогах. Кришна. These syllables, tundai, tandavani, ratim, they seem to dance on the tongue. Кажется, что эти два слога танцуют на языке. And when they appear on the tongue, Кришна, then it's so sweet, so delicious. That I want to have thousands and thousands of tongues. Когда я ощущаю эти два слога на своем языке, создает такое радостное чувство, такой вкус, что мне хочется, чтобы у меня были тысячи языков. And then when it goes into the ears. Но когда этот звук попадает в мои уши, Кришна, it sounds so sweet. I want to have millions and millions of ears. Этот звук Кришна настолько сладок, мне хочется иметь миллионы, миллионы ушей. And then this group of Nam, Krishna himself, begins to dance in the courtyard of the heart. And all the senses become inert. That means the devotee goes into samadhi. Но когда сварупа этого имени, сам Кришна проявляется в сердце, то все чувства отмирают, преданный становится джат, он погружается в самадхи. Haridas Thakur jumped up and began to dance. Hari Bol, Hari Bol. Услышав эти слова, Шрила Харидас Такур заплясал от радости, восклицая: Hari Bol, Hari Bol. He said, Krishna name mahima shastra sadomukhi jane, name ramaduri aise kaha nahi suni. He said, the glories of the holy name, which are described in the Shastra, they must be heard from the lips of a sadhu. Шрила Харидас Такур сказал, вот эти вся слава святого имени, описанная в шастрах, должна быть услышана из уст садху. Нама рамадури айси каха нахи суни. There's nowhere else that one can hear and have access to the madhuri, the sweetness of the holy name. Нет другого источника, который может так вкусно пересказать эту славу святого имени. So not only Shastra, Shastra, Sadhu, Mukhe Jani. It can be known when the Shastra is recited from the mouth of a pure Vaishnava. То есть Shastra недостаточно, надо услышать Shastra из уст Vaishnava. Чистого Vaishnava. On another day, Chaitanya Mahaprabhu came again to visit, but this time he brought his whole group with him. Saurabh Damodar, Rai Ramananda, Sarva Bhauma Bhattacharya,
Парамананда Пури, so many devotees came. Через какое-то время Махапрабху снова навестил руку Госвами Шрила Харидаса Такура, но в этот раз он прошел с огромной группой преданных, там и Саргом Бхаттачарья был, Сваруп Дамодар, Рамананда и другие вайшнавы были. And Mahaprabhu sat with his associates on an elevated place. But Srila Haridasa Thakur and Rupa Goswami sat down on a lower place. Махапрабху вместе со своими спутниками уселся на возвышение, на какое-то место. Шрила Харидаса Такур и Рупа Госвами подсидели внизу. The other associates said, come and sit with us. Другие спутники стали призывать Рупа Госвами, садись рядом с нами. Но Рупа Госвами вежливо отказался. Он сказал, нет, я тут посижу. So, Махапрабху was in such a mood. Махапрабху был в особенном настроении в этот день. He wanted to test Рамананда Рай and Сарвабхаума Бхаттачарья. Ему было интересно там провести эксперимент с Рай Раманандой и Сарвабхаума Бхаттачарьей. Because they are both very gambhir pandits, deep scholars. Оба очень были серьезными пандитами, gambhir pandit. They are great poets. И были великими поэтами. And they've written so much poetry. Сами славились своим поэтическим даром оба. But now Mahaprabhu has empowered, given such a shakti in Rupa Goswami. No one can compete. There's no comparison. But no one knows yet. То есть Махапрабху было интересно провести эксперимент, потому что после того, как он зашактил Рупу Госвами Пада, он так настолько усилил его дар, его талант, что никто уже с ним сравняться не мог бы. И Махапрабху вот такой там начал провоцировать ситуацию. And he just wants to make a premiere of some of the poems of Rupa Goswami and see how Sarvabhauma Bhattacharya and Ramananda Rai will react. То есть Махапрабху решил провести премьеру, чтобы Рупа Госвами зачитал свою поэзию пред вот этой плеядой всех этих вайшнавов и посмотреть на реакцию Рай Рамананды и Сарвабхаума Бхаттачарьи. So Mahaprabhu said, oh, can you recite that poem that you have written about Radharani at Kurukshetra. Сначала Махапрабху сказал, ты не можешь зачитать для всех тот стих, который ты написал про Радарани на Курукшетре. Рупа Госвами was very shy. Рупа Госвами засмущался. So Сваруп Дамодар took it. Сваруп Дамодар забрал у него манускрипт. All the devotees heard. Преданные услышали. How could he know these things? Раманас, как он мог догадаться об этом всем? Как он мог это постичь? Mahaprabhu said, recite that verse you have composed about the glories of the holy name, Tunde Tandamani. Махапрабху сказал, ты зачитаем теперь свой стих про святое имя. All devotees were shocked. Все преданные были изумлены. They were bewildered by the sweetness of his poetry. Они вообще не понимали размах сладости этой этих стихов. Тане брамариди а яди кавайи муянти ятсурая. All the devotees became муянти, bewildered by the beauty of his poetry. Все были ошеломлены вот этой поэзией Рупы Госвами. Mahaprabhu said, then Ramanarai said, oh, his interest was piqued. Вот уже Рай Рамананда заживился. What's this drama that you are writing? А ну-ка расскажи мне, что это за сценарий ты пишешь? So the scholars know in writing there's a specific structure. And so he was asking about the technical aspects of each part of the drama. То есть литераторы, они все сведущие во всех там деталях искусства написания сценария или там прозы, поэзии. И Рай Рамананда стал расспрашивать технические вопросы Рупы Госвами по его сценарию. Recite the Nandi Shlok, where you give your honor to your Ishtadev. А ну, зачитай Нанди Шлоку, в которой ты выражаешь почтение Иштадеву. Рупа Госвами. Анарпита чаринчира Крунайя вартина калу Самарпайтум маннато джваласам собакти сриям Хари пурата сундар джути кананва сандипита. So far, so good. Было чудесно. Садарья Кандрей Спатува. Then he said, Сачинанда Намам. So, oh, this is exaggeration. This is Атиштути, over-exaggeration. Махапрабху закричал, Атиштути, это преувеличение, гипербола, это лишнее. Because he has glorified Mahaprabhu himself, is the incarnation of Krishna, who is distributing
the Radha Dasyam, the service of the lotus feet of Radhika, which was never given before. То есть в этом вступлении он прославил самого Чайтанью Махапрабху как Кришну, который покрытый цветом тела Шримати Радики, он раздает любовь. И то, что прежде было неведомо никому. Рой Рамананда has written a drama called Jagannath Bala Natakam, and there he describes the Purvarag, how Radha Krishna fell in love with each other before they had the chance to meet. Рой Рамананда написал сценарий к драме Jagannath Bala Natakam, в котором написывает Пурварагу, то есть ранние этапы влюбленности Радхи и Кришны. До того, как они могут встретиться. So he wanted to know, how have you described Purvarag? Ему было любопытно, как Рупа Госвами описал Пурварагу. Very shy. Рупа Госвами стеснялся. Экасья срутамейва ломпатинатим. Krishneti navaksaram sandran mada paramparam upanayatyan yanyasya vansi kala esha snigdha kanajuti manasine lagna pate vikshanat kastam dik purushatrayi manasi lagna mritisrayasi ratirabun manye mritisrayasi Radharani, she's saying to her sakis. Радика говорит своим саки. Экасьясут, I heard one syllable. Я услышала один слог. Of the name Krishna. Из имени Кришны. And my intelligence was completely destroyed. И то есть я потеряла рассудок сразу. Лумпати is in the present tense. That means it's still destroyed to this very moment. То есть я лишена рассудка до сих пор. And hearing only one syllable Krishna. Просто услышав этот слог Криш, a beautiful person appeared in my heart. Я тут же увидела красавца в своем сердце. Then sandran mada param param upariyat anyasi bansi kala. Then one day, in the distance, I heard the sweet sound of a flute. А потом в другое время днем я вдруг услышала прекрасный зов флейты. So, before my intelligence was destroyed, Итак, and what was left of my mind, then the other part of my mind that was left over became mad. То есть я и так рассудок потеряла, а после этого то, что там осталось, какие-то крохи рассудка, тоже последнее потеряла. And I saw immediately in my heart a beautiful boy playing a flute. И увидела этого красивого юношу в своем сердце, который играет на флейте. And in the present tense is used here again, so that means he's still there. В настоящем времени опять глагол используется, указывая на то, что я продолжаю видеть его. But due to the intensity of anurag, because Radhika is focusing on the sweetness of Krishna's name, the sweetness of his flute, she sees two forms of Krishna, and they seem to her to be different from each other. Но из-за того, что из-за интенсивности анураги Радики, то есть она не может концентрироваться, она одновременно пытается фокусироваться на сладости имени Кришны. И фокусируется на сладости в мелодии флейты Кришны, как будто бы кажется, что она видит двух Кришн. And now I have become absorbed in the beautiful charm complexion of the person in this picture. А вдобавок Вишака Саки еще нарисовала портрет, набросок Кришны, и тут Радика еще влюбилась в это изображение. So Nam Madhuri, Venu Madhuri, now Rupa Madhuri, another aspect of Krishna, and Krishna himself is manifest in the heart of Radhika, and she's seeing in her heart three men. То есть тут and she's attracted to all three men. Влечет ее и Нама Мадури, и Рупа Мадури, и Вену Мадури, и она видит одновременно трех юнош, трех Кришн в сердце, и ее влечет к этим трем одновременно. Кастам дик пурушатрей, рати рабун маньей рати срейаси, мрити срейаси. She said, for a chaste lady to become attached to another man other than a husband is very inauspicious. But I have become attached to three other men. Alas, alas, it would be better for me to die. Радика приходит в полное отчаяние. Она говорит, какой ужас для замужней девушки полюбить другого мужчину. Это уже полный крах моральный и всяческий. А тут я в троих других влюбилась. Мне лучше вообще сразу уже умереть сейчас. So when the devotees heard this verse, когда вайшнавы услышали, has anyone ever described the Purvarag, how
the young Radhika falls in love with Krishna so beautifully ever before. Они были в таком восторге, потому что прежде никто не слыхал таких описаний Пурвараги, чувств Шримати Радики, как она влюбилась в Кришну. Oh, can you explain about the exchange of letters? И тогда Рамананда стал расспрашивать дальше. А ты можешь рассказать, как ты описал, как они обмениваются записками? Because in the old days, if one boy or girl, they had some attraction, secret attraction for each other, then they would write a letter and get a friend to deliver it. Потому что в давние времена, когда кто-то в кого-то влюблялся, они писали записки и просили друга или подружку передать эту записку объекту любви. So now the point had come when Radharani, she could not contain herself any longer. Радика уже достигла такого апогея чувств, что она не могла их сдерживать больше, и хотелось выразить свои чувства. And she wrote, oh, ever since your beauty entered into my eyes, now wherever I go, I see that you are there blocking my path. И Радика не выдержала и стала изливать чувства на бумаге. Она сказала, с тех пор, как твоя красота закралась в мои глаза, куда бы я ни пошла теперь, повсюду я вижу тебя стоящим передо мной, преграждающим мне путь. That means that even before meeting with Krishna, Radhika, wherever she was going, she was having sportives of Krishna standing there. And he won't let her pass. And if she tries to get back, she fights with him and then Krishna bites her face. She's having all these experiences, but she never even met with him closely yet. Она постоянно видела его повсюду, и в сердце, и извне, и куда бы она ни шла, ей мерещилось, что он стоит, преграждает ей дорогу, не дает пройти, если она пыталась обойти вокруг, он обхватывал ее, там, кусал за щеку. И все это она испытывала задолго до самой встречи с ним. So one Sakhi delivered the letter to Krishna. И Радика написала это все в письме, и подруга принесла эту записку Кришне. Krishna said, Madhu Mangal, read it. Кришна отдал сразу письмо это Madhu Mangal, Madhu Mangal, зачитай. Madhu Mangal read it. Madhu Mangal зачитал. And then Krishna, ooh. Кришна сказал, ооо. I'm very religious. I'm very dharmic. Праведный человек, порядочный. I'm a brahmachari. Я брахмачари. We should, the Madhu Mangal, we should not have anything to do with these irreligious fickle ladies. Какой ужас. Шри Кришна, нельзя так, Madhu Mangal, мы общаться с этими неправедными девушками не будем, ни в коем случае. And Krishna rejected the letter. И он просто отверг это письмо, возмущенно. He was like, but you know, Krishna is very crooked. Кришна же хитрый такой. He acted like this on the outside, but in his heart he's, oh, she loves me. Это все было притворство, потому что сам он несказанно обрадовался, узнав, что Радика любит его, но виду не подал, и поэтому он так возмущался громко. But because he is very rustic, he thought, but how much? Он думал, так, она меня точно любит, теперь понятно, но как сильно она меня любит, ему было любопытно. How will she react if I reject this letter? Расик, он думал, а как она поведет себя, когда она узнает, что я отвергаю вот эти ее... So, then that Sakhi she left. The Sakhi was very sad. А посланница, она удрученная удалилась, потому что она была в ужасе, что теперь ей предстоит рассказать Радике, как приняли ее послание. Then Krishna, he had second thoughts, oh, what have I done? А Кришна потом стал сожалеть, думал, я, наверное, переборщил с такой реакцией, не надо было так. A heart is very tender, and just as a love was sprouting, I may have uprooted it. Что я сглупил очень сильно, потому что у девушки нежные чувства, эмоции, я как это так резко повел себя, может, всю эту любовь я выкорчу из ее сердца своей грубостью. So then Krishna thought, I should write a letter. Он испугался, думал, так, лучше я сам напишу письмо уже. So Krishna set off to Prashkandan Tirtha. И он отправился в Прашкандан Тиртху. Oh, my Bhajan Kutir is there in Vrindavan. Там, где расположен моя Bhajana Kutira. On the bank of Jamuna, at the bottom of the Dvadashaditya Tila. У подножия. That place is called Prashkandan Tirtha. На берегу Ямуны, у подножия Двадашадитья Тилы, там, где храм Адан Мохан. Вот эта местность называется Прашканда Тирта. And it is a forest of red roses. Even today, if you go a little more towards the Yamuna, there is a forest of red roses. Там всегда были сады, в которых росли розы. По сей день там вдали есть сады, где растут розы. So Krishna went there. Кришна пошел туда. He said, "Oh, Madhu Mangal."
I need to write a letter to her. Так, мне нужно написать ей письмо. So for a letter to be a very romantic letter, но хочу, чтобы это было романтическое письмо. It should be written in red ink, squeezed from the juice of red roses. Поэтому написать я его хочу красными чернилами, соком, выжатым из лепестков роз. So, Madhu Mangal, you help me, you squeeze the juice from the roses so I can write a very fragrant letter. Для пущей романтики нам нужно ароматное письмо, написанное чернилами, сделанными из сока лепестков роз, поэтому давай собирай лепестки и выжимай из них сок, Madhu Mangal. Then, just by chance. Но случайно произошло следующее. Krishna looked around. Кришна повернулся. And that place, which was usually bright red, became golden, full of golden light. Не понимаю, что происходит, потому что обычно в розовом саду все было красным из этих алых роз, и вдруг он увидел, что все золотое стало. All the trees, all the birds, everyone became agitated. Не понимал, вдруг зашелестели листья на деревьях, запорхали повсюду птицы в беспокойстве. Krishna said to Madhu Mangal. Кришна сказал Madhu Mangal. Eśa nantika vārti nīśvara-gṛhe ilā vṛti hantabhu agraikim kalayāmi kañcana hṛdam udgāra gauri diśā am gyāta Mani nu paradoni param barat ali janalankrita kanti nam paradevata vilasitum brindatavim vindati. Krishna said, where did we come to? Krishna сказал, где мы вообще оказались, Madhu Mangal? Are we in the Ilavrita Varsh? Может быть, мы забрели в Ilavrita Varsh? In the valley of Sumeru mountain? В долине, расположенной под горой Сумеру? Ilavrita Varsh is a place in the valley of Sumeru mountain, and Sumeru mountain is made of gold, so when the sun shines, the whole forest becomes full of gold. Ilavrita Varsh — это долина, расположенная у подножия горы Сумеру, а так как гора Сумера золотая, то поэтому вся долина кажется золотой. Then, actually, if anyone will go in Ilavrita Varsh, they immediately turn into a woman. На самом деле, если любой by the curse of Lord Shiva. Мужчина, который окажется в этой долине, он тут же преобразится в женщину из-за того, что Господь Шива заговорил эту территорию. But Krishna was not feeling like a woman. He was feeling very excited. Но Кришна in a male mood. Совсем не чувствовал себя женщиной. By this golden light. Он чувствовал нечто противоположное состоянию женскому, поэтому он был удивлен вообще, что происходит. He could hear the sounds of the female's ankle bells ringing. Он услышал звон нупуров какой-то девушки. I can hear the sound of ankle bells ringing. So it must be that the goddess of effulgence has come to the forest along with her sakis. Он думал, да я слышу звон ножных колокольчиков, наверное, богиня сияния снизошла сюда в эту местность вместе со своими там фрейлинами. But it was Radhika with Lalita and Vishakha. А на самом деле это была Шримати Радика, которая пришла туда в сопровождении Лалиты и Вишакхи. And she came walking through the forest and came up to the bank of the Yamuna. Она шла через лес, направляясь к берегу Ямуны. Krishna and Madhu Mangal were hiding and watching. What is she doing? Кришна с Madhu Mangalом тут же спрятались в розовых кустах. Radharani came on the bank of Yamuna. Radhika подошла к берегу Ямуны. And she said to Vishakha Sakhi. И сказала Вишакхе Сакхи. Акаруня Кришно яди маи тавага катам хидам мудама роди мей куру парамимам утаракритим тамаласья сканде бивит буджавала ририям. Yata brindara nyechiram vichalati shtatitunu. O Vishakha, if Krishna will not be merciful to me, then you should not cry because it's not your fault. Радика сказала Вишакхе, Вишакха, лишь потому что Кришна не хочет благоволить мне, не хочет жалиться надо мной, посему тебе не следует проливать слезы. Don't cry, Vishakha, it's not your fault. Ты тут ни при чем, Вишакха, не расстраивайся. But I request you just do one thing for me. Но я прошу тебя все же сделать мне одно одолжение. Please do my funeral ceremony. Пожалуйста, позаботься о моем погребальном ритуале. Радхарани
She took off her necklace and gave it to Vishakha, and Vishakha burst out crying. Радхика сняла с себя ожерелье, одела на шею Вишакхи, Вишакха просто разрыдалась. Because someone who is about to die, they distribute their wealth, their treasures to their friends and family. So when Radharani gave her necklace to Vishakha, she burst out crying. Просто Вишакха не справилась с эмоциями, потому что когда кто-то начинает отдавать свои украшения или там все, что есть у человека, это обычно происходит перед смертью, когда Seeing Vishakha crying, Radhika spoke this. Oh, don't cry. If Krishna will not accept me, don't cry. It's not your fault. И увидев слезы Вишакхи, Радхика ей сказала эти слова, что ну ты тут ни при чем, ты не плачь, лишь потому что Кришна не хочет проявить. But I ask one thing, please. You perform my funeral ceremony. Но все же тебе придется сделать мне это одолжение и позаботиться о моем. How tomorrow is your skandhe? Погребение. Now I will die, and you should take the arms of my body and wrap them around the tamal tree, so I can stay here forever on the bank of Jamuna. Что сейчас я умру, но я хочу, чтобы после моей смерти обвей мои руки вокруг дерева ствола дерева тамал, чтобы я тут навсегда осталась на берегу Ямуны, в объятиях этого дерева. Hearing this, all the devotees were astonished. И когда преданные услышали это описание, они просто не могли сдержать своих эмоций. Radhika is thinking. Oh, if I cannot embrace Krishna, but at least if I embrace a tamal tree, which is the complexion is somewhat similar to Krishna's complexion, this will be my great fortune. Потому что Радхика думает, если мне не посчастливится никогда иметь возможность обнять Кришну, то пусть хотя бы у меня будет эта возможность обвить мои руки вокруг дерева тамал, цвет которого немножко похож на цвет тела Кришны. Seeing this, Krishna, who was watching from a hidden place, he could not believe. Oh, how much love she has! Кришна, который подслушивал все это, сидя в кустах, он сам не верил своим ушам, не понимал силы любви этой девушки к себе. And Radhika sat down to meditate, just like Sati, you know, she sat in meditation, and in separation from Lord Shiva, she burst into flames. So Radharani sat down to meditate and give up her life. По подобию Сати, которая села, погрузилась в медитацию и, чувствуя разлуку с Шивой, она просто оставила тело, самовозгорелась. И Радхика, следуя ее примеру, тоже села на берегу Ямуны, закрыла глаза и погрузилась в медитацию. Krishna was trembling, he could not control himself, and he ran out from the bushes and came in front of Radharani. И Кришне уже стало не по себе, он так взволновался, что он в теле начала бить дрожь, он тут же выбежал из кустов и побежал по направлению к Радарани. Sakhi, no, Sakhi, open your eyes! Подруги закричали, Радхика, открой глаза! Radharani opened her eyes. Радхика открыла глаза. And seeing Krishna in front of her. И увидела своего возлюбленного. Am I dead yet? И она подумала, я что, уже умерла? Am I dreaming? Или это сон мне приснился? Did I go to heaven? Может, я уже в раю? She could not believe, really, it was her beloved Krishna in front of her. Что это действительно мог быть Кришна перед ней. And then, just then, и в это самое мгновение, then they heard a sound. Они услышали, что... Like a crow. Как они вороны. It was the voice of Jatila. Сладкий голос свекрови Джатилы прозвучал. And she grabbed Radhika by the hand. Она подбежала к невестке. And said, "Oh, stay away from my daughter-in-law, you rogue, you rascals!" And criticized Krishna, and then dragged Radharani away. Подбежала к Радхике, схватила за руку Радхику, стала грозить Кришне: "Негодяй, держись поодаль от моей невестки, я тебе покажу потом!" И потащила Радхику за собой через лес домой. And as Radhika was being dragged away, she was looking back. Радхика смотрела на Кришну. Джатила тащила ее, Радхика поворачивалась все время от него. Могла оторвать взор от Кришны. So it was, we cannot say the first meeting of Radha Krishna was almost. То есть это не назовешь полноценной встречей или свиданием, но почти, почти что-то состоялось. Because Rupa Goswami part, his poetry is so full of rasa that if Radha Krishna will just meet, then this is not really rasa. Well, if they'll
about to meet it, and then, and your heartbeat goes like this. It has to go through the stages before they find it. Рупа Госвами такой мастер, раз он так выстраивает всю вот эту насыщенность, вот эти неожиданные повороты. Если бы они действительно там встретились, у них была возможность быть сидеть там, это не было бы настолько насыщенно, как вот это что появление Джадилы внезапное, которое она прерывает эту встречу на самом сладком моменте. So hearing this, all the devotees, Ravandarai, Srop Davadar, and Sarva Bobadachi, their hearts stopped. Там все просто перестали дышать, Сарвабхаума Бхаттачарья и Сарвабхаумадхара и Рамананда, когда они так заслушались этим сценарием Рупа Госвами. Oh, what's this other drama you're writing? А что ты там еще другую драму какую-то пишешь? Now, Rupa Goswami had divided one drama into two. Rupa Goswami изначально писал один сценарий, но потом решил разделить на две отдельных драмы. Because one day before, Mahapu came to him and said, "Hey, Rupa, Krishna yo yadu sambuto yaha puna yostha puna yostha pura brinda banam pratyagya." Padam na kvachin naiva gacchati, sa kvachin naiva gacchati. The meaning is that Krishna, who is the Yadu Sambhuto, born in the Yadu dynasty, the son of Vasudeva and Devaki, he is Purna. But Krishna of Vrindavan, he is different from him. То есть незадолго до этого Махапрабху сказал Рупе Госвами, что Кришна, сын Васудева и Деваки, он Пурна, но вриндаванский Кришна, он отличен от него. Krishna in Dwarka is Purna, complete. Кришна в Двараке, он Пурна. In Mathura is Purnatara, but in Vrindavan is Purnatama. No, perfect, more perfect, most perfect. Пурнатама и Пурнатара. И Пурнатама во Вриндаване. То есть в Матуре он еще более Пурна, а во Вриндаване он самый такой объемный. So Vrindavana Pratyajya Sakochin Naivagatati. Krishna never takes one step outside of Vrindavan. И Вриндаванский Кришна никогда ни на шаг не уходит из Вриндавана. Mahapu said, don't take Krishna out of Vrindavan. Поэтому Махапрабху предостерег Рупу Госвами, не забирай, не уводи Кришну из Вриндавана. So in this way, When Rupa Goswami heard this, he thought, oh, now the dream I had of Satyabhama, it has been confirmed by Chaitanya Mahaprabhu. I have to separate this drama into two parts. И когда Рупа Госвами получил эти наставления от Махапрабху, он понял, соединил вот этот смысл сна, когда ему приснилась Сатьябхама и сказала, напиши отдельную драму про меня, и понял, что нельзя соединять эти драмы, нельзя забирать Вриндаванского Кришну из Вриндавана и продолжать его там приключения в Двараке. So, Ramananda Rai said, "Hey, Rupa, tell me how you've given pranam to Ishtadev in the beginning of your second drama. The first one was Vidagdha Madhav, now Lalita Madhav." То есть, Рай Рамананда спросил, "А поведай мне, как ты выразил свои пранамы Ishtadevu в своей Vidagdha Madhavе?" So then, Lalita Madhav. Rupa Goswami Pad said, "Sri Chaitanya Mahaprabhu is like the moon, who destroys all the darkness of ignorance and distributes amrita nectar to everyone." Rupa Goswami сказал, что Чайтанья Махапрабху он как луна, которая разгоняет мглу тьмы и насыщает все нектаром. Mahaprabhu complained again. Махапрабху стал возмущаться снова. What is this? Что ты говоришь вообще? Your poetry is like nectar. Why did you put a drop of distasteful alkali in it? Зачем ты испортил вот этот мед своей поэзии этой ложкой дегтя, которую ты бросил туда в форме этих прославлений? Ramananda Rai objected. He said to Mahapu, "It's not a drop of alkali." Рай Рамананда сказал, не дегать это совсем. It's a touch of carpur, camphor. Это камфора. To make it more fragrant and delicious. Камфора, которая вносит особенную пикантность этому нектару. What is the use of the archer's arrow? And what is the use of the poetry of the poets if it enters the heart but does not cause the head to spin? Рамананда сказал, какой толк вообще в стреле охотника и какой толк в поэзии поэта, если пронзив сердце, она не вызывает головокружения? Because Kshatriyas, you know, they're very
brave. Кшатрии очень смелые, очень. Sometimes in a battle they'll open their chest like this. Они готовы там грудь обнажить в битве, стрелять в грудь. If someone will shoot them with an arrow, they'll take it and go pull it out. Они могут вообще из груди стрелу выдернуть и отбросить. So arrow should not just go in the heart, but it should go in and then. The head is spinning. Мало что того, чтобы стрела просто попала там в сердце, ну, войдя в сердце, должна уже вызвать помешательство, головокружение, полную слабость. So the poetry of the poets, Rupa, the Ramananda Rai saying, this poetry of Rupa Goswami, Bhuyanti Yatsuraya, it is like that. It goes in the heart and then causes the head to spin. Поэтому Рамананда прославил поэзию Рупа Госвами, что вот эта стрела, которая попадая в сердце, то есть вызывает головокружение, полное помешательство. Because Ramananda Rai is very rasic, he can relish and recognize the rasa. Сам великий расик вайшнав поэт, поэтому он может по достоинству оценить поэзию Рупа Госвами. So then he began to glorify Rupa Goswami. И затем он начал сам прославлять Рупу Госвами. So Mahaprabhu was testing him and he passed the test. То есть Махапрабху было любопытно, как он заревнует, как он отреагирует на вот на такую великую поэзию, но он был доволен, что Рамананда This is pure nectar. This is the essence, condensed essence of all divine realizations. Рамананда стал искренне прославлять. Он говорит, это не поэзия вообще, это просто такой нектар, это эссенция вообще всей расы, всех откровений. Understand? This is not artist, like an artist creates something fanciful. But Rupa Goswami is revealing, realizing the divine realm. And he's also able to articulate it so beautifully. То есть он не восхищается воображением Рупы Госвами, потому что это вот это то, что описывает Рупа Госвами, это не продукт его богатой фантазии, а это то, что он осознал, увидел в трансцендентной сфере бытия, но при этом он умеет там мастерски выразить, донести до широкой аудитории. Чайтанья Махапрабху told all of his associates. Oh, all give your blessings to this Rupa. Затем Махапрабху попросил всех спутников, повелел им благословить этого Рупу всех. And Rupa Goswami was giving pranam to Ramananda Rai, Swarup Damodara, Nityananda Prabhu, Sarvabhoumarcha, everyone, and they were all blessing him. И Рупа Госвами стал кланяться каждому из этих приближенных спутников Махапрабху, и в свою очередь они благословляли его. Махапрабху said, bless him. So that he can describe all the rasas, because he himself is in one rasa, how will he be able to explain all the details of Sakya Ras and Vatsalya Ras, everything? That there are other devotees there in all the different moods, those associates of Mahaprabhu in different moods, they all blessed him so that he could manifest everything about the different rasas. Почему это было важно для Махапрабху, чтобы в его окружении были представители различных рас? Рупа Госвами в своей определенной индивидуальной расе находится. Как он сможет познать все всякие нюансы там Ватсали расы или Саки расы? Поэтому Махапрабху хотел, чтобы все эти разные его парикары благословили Рупа Госвами, чтобы эти откровения, понимание пришло к нему. Он мог это поведать. Haridas Thakur began to glorify Rupa Goswami. Шрила Харидас Такур, в свою очередь, стал прославлять Рупу Госвами. And Rupa Goswami said, Риди Яся Прераная Прватито Амбарак Рупо Пи Тася Харе Падакамалам Банде Чайтанья Девасья. Actually, I am an insignificant person. Рупа Госвами сказал, я просто невежественный человек. I cannot write or express anything. Я никто вообще, я ничего толком выразить или написать не могу. Барака рупопи, this rupa is baraka. That means completely worthless. Это рупа полностью барака, никто. Abominable. Никчемный. But ridiyasya praranaya, whatever Chaitanya Mahaprabhu has made appear in my heart, I am simply writing that. Я ничто и никто, но то, что вложил в мое сердце читание Махапрабху, по его милости, вот это я и выражаю на бумаге. So I bow at the lotus feet of Chaitanya. Поэтому это почтение я направляю к лотосным стопам читания Махапрабху. Ramananda Rai said, yes, Chaitanya Mahaprabhu is Supreme Lord. If he wants, he can make a wooden doll
do a dance. И Райна Мананда согласился, он сказал, это факт, читание Махапрабху, это Верховный Господь, если он захочет, он деревянную марионетку заставит танцевать. In this way, the 4 months of Chaturmasi passed, and the devotees from Bengal returned to Bengal, but Rupa Goswami stayed in Puri with Mahaprabhu. Таким образом, вот эти 4 месяца Чатурмаси проходили так замечательным образом таким, но по окончании Чатурмаси бенгальские преданные вернулись обратно в Бенгал, но Рупа Госвами задержался в Пури. Mahaprabhu told Swarup Damodara Goswami to instruct him in Rasa Tattva also. И Махапрабху попросил Swarup Damodara давать наставление Рупе Госвами по Раса Таттве. And then Rupa Goswami set out to fulfill the missions of Chaitanya Mahaprabhu that we heard earlier in Vrindavan. И после этого уже наполненный вдохновением Рупа Госвами отправился исполнять эти миссии, возложенные на него Чайтанья Махапрабху, отправился во Вриндаван. When Rupa Goswami was in Vrindavan, когда Рупа Госвами уже оказался во Вриндаване, Санатан Госвами had already discovered Madan Mohan. К этому времени Санатан Госвами уже разыскал Мадан Мохана. And Rupa Goswami was thinking, where is Govinda ji? А Рупа Госвами думал, где же находится Говинда? Because Bhadranath, the great grandson of Krishna, 5,000 years before, had established Govinda, Gopinath and Madan Mohan. But they had been lost. Что правнук Кришны Баджранаб много тысяч лет до этого установил Говинду, Гопинатху и Мадан Мохана, но все эти божества были утрачены, потеряны за эти тысячелетия. Санатан Госвами посчастливилось разыскать и найти Мадан Мохана. Rupa Goswami said, how can I find Govindaji? А Рупа Госвами печалился, потому что ему не удавалось нигде найти Говинду. He was doing parikrama of the forest of Vrindavan. Он обходил парикрамой рощи Вриндавана. And he sat down and he was feeling somewhat depressed. И тут он был уже удручен, опечален тем, how will I find Govinda Dev? Не удается исполнить это задание данное Махапрабху. Он сидел и думал, ну как же я найду Говинда Дева? So just then, one very beautiful Brajavasi boy approached him. Один мальчик местный, красивый, подошел к Рупе Госвами. Oh, Baba, why are you so sad? Баба, что ты такой понурый сидишь? Oh, I am trying to find the Vigraha of Govinda Dev. А Рупа Госвами ответил, я пытаюсь разыскать божество Говинда Дева. But I don't know how to begin. Но понятия не имею, где его вообще искать даже. That boy said, I know. Мальчик сказал, я знаю. If you go over there, there's one hill called Gomatila. Ты знаешь, вон неподалеку расположен один холм, который называется Гоматила. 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 And that place is the Vrindavan Yoga Pit. Это место является Вриндаванской Йога Питхой. On that hill there's a hole, and the cow comes every day. And the cow comes walking and stops over the hole, then milk flows out from the udder of the cow and goes straight in the hole. Ты знаешь, на этом холме есть дыра на вершине, и каждый день в одно время корова заходит на этот холм, становится над дырой, и из вымени начинает туда в эту дырку течь молоко. Go, you'll find Govinda Dev. Иди, я думаю, ты там своего Говинду и найдешь. So Rupa Goswami looked, then he looked back. Рупа Госвами взглянул на этот холм, повернулся сказать что-то мальчику, мальчика там уже не было. And then Rupa Goswami fainted in ecstasy. Because it was Krishna himself who had come. Рупа Госвами просто упал в обморок без сознания от радости, понимая, что это был сам Кришна, который явил себя ему. But by the power of Yoga Maya, did not recognize him. Но Йога Майя не дала ему узнать Кришну. So then, when Rupa Goswami woke up again, и когда Рупа Госвами пришел в себя, he called some villagers and went there. They began to dig. Призвал местных. He saw the cow coming, giving the milk, and so then he said, "Let's dig in this hole." Он действительно сам пошел в разведку, увидел, что корова действительно приходит туда, и из вымени течет молоко. Он призвал местных жителей с лопатами там, и они стали копать. And there, Rupa Goswami discovered Govinda ji. И действительно там они нашли Виграху Говинда ji. Jaya Radha Govinda Radha.
So Rupa Goswami arranged for one such tux to be made, and the worship of Govinda Dev began there. И Рупа Госвами попросил местных построить соломенную такую хижину, как маленький храмик для Говиндаджи, и там стали поклоняться. It was only some years later when Rajman Singh, the disciple of Raghunath Bhatta Goswami, he constructed the huge Govinda Dev temple which you see there today. Прошло много лет, и лишь после Раджман Сингх, ученик Рагунат Бхатты Госвами, он проспонсировал, построил вот этот храм из красного камня, который сохранился по сей день. So in this way, Srila Rupa Goswami Pad, he was doing his bhajan in Braja. И Рупа Госвами Пад совершал бхаджану, живя во Враже. When sometimes he would stay in a place called Terakadamba. Иногда он проводил время в месте, которое называлось Terakadamba. And when he was writing about the separation pastimes of Radha and Krishna, his bhava was so intense that the flowers and leaves would fall from the trees along with his tears. И когда он там, находясь в Терракадамбе, описывал лилы разлуки Радхи и Кришны, его бхава, чувство разлуки было настолько сильное, что оказывало влияние на всю окружающую среду. Его слезы капали одновременно с листьями, которые осыпались с деревьев. And then все там засыхало. When he was writing about the joyful meeting pastimes of Radha and Krishna. А если он описывал какие-то радостные встречи или какие-то веселые, смешные лилы. He would become so joyful, then all the trees would burst into flowers and fresh leaves again. Он сам так радовался, вокруг него все деревья на них распускались цветы, и все оживало. While he was doing bhajan in Vrindavan, young Raghunath Das Goswami arrived there and took shelter of him. И когда Рупа Госвами жил во Вриндаване, юный Рагунат Дас Госвами прибыл туда во Врадж и принял прибежище у него. And Rupa Goswami mercifully used to give him his dramas to read. И Рупа Госвами милостиво давал свои сценарии читать Рагунату Дас Госвами. So once Raghunath Das Goswami, he was reading Lalita Madhav. И однажды он дал ему почитать Лалита Мадав. And his heart was breaking so much. Он когда читал это, просто у него сердце разрывалось. No one has ever expressed such beautiful moods of meeting and separation as Rupa Goswami in Lalita Madhav. Никто до этого никогда не мог описать так красиво лилы встреч и разлуки, как это сделал Рупа Госвами Пад в Лалита Мадаве. Then he describes how after Akrura took Krishna away from Vrindavan. Там в Лалита Мадаве написал, что после того, как Акрура увез Кришну из Вриндавана в Матхуру, Радика обезумела от горя и просто бросилась в воду Ямуны и утонула в ней. Но Ямуна Деви взяла Радику и взяла ее с собой и отвела на планету Бога Солнца своего отца. Then there was a king named Satyajit who used to worship Surya Dev. В то время жил царь Сатраджит, который был бхактой, поклонялся Господу Солнцу, Сурьядев. Сурьядев тогда благословил своего преданного Сатраджита, подарил ему Радику в качестве дочери. И Радика таким образом стала Сатьябамой, дочерью Сатраджита. So then Satyajit, because he was he was feeling very embarrassed that he made some false accusations against Krishna. So to remedy the situation, he gave his daughter Satyajit and Satyabhama and sent her to Dwarka. Так как там была целая интрига, целая там драма и ложные обвинения сделал Сатраджит против Кришны, и в качестве примирения, чтобы извиниться, он отдал свою дочь Сатьябаму, которая была на самом деле Радика, и он отдал в жены Кришне. Now, when Satyabhama arrived there, Rukmini saw her. Но и когда Сатьябама прибыла во дворец Кришны, первой ее встретила Рукмини. And Rukmini was thinking, oh no. Рукмини, увидев Сатьябаму, подумала, мама дорогая. This girl is so beautiful. Она настолько красивая, эта девушка. If my husband will see her, he may forget about me. Она перепугалась, но мне конец, потому что как только мой супруг увидит эту новую девушку, он обо мне навсегда забудет. Now, when Radharani went into the Jamuna, at that time Krishna was in Mathura.
Но, то есть тут очень сложная история. Когда Радика бросилась в воды Ямуны, для нее Кришна был Матурешем, потому что он жил тогда в Матуре. But while she was on the sun planet, Krishna moved all the Mathura bases to Dwarka. Но пока Радика жила на планете Бога Солнца, в то время Кришна уже перенес всех жителей Матуры в Дварку. So Radhika was thinking Krishna is Maturesh, the prince of Mathura, but her father has arranged her to marry Dwarkadish, the prince of Dwarka. So she did not know that this prince of Dwarka, who she'd never seen before and she was supposed to marry, was actually Krishna. Сюжет очень запутанный, потому что Радика уверена, что Кришна для нее всегда остался этим Матурешем, принцем Матуры. Но она знала, что отец отдает ее замуж за Дваркадеша, принца Двараки, и она совершенно не хотела выходить замуж за него. So Satyabhama told Rukmini, please hide me, I don't want to meet with the king. Она была очень испугана, она не хотела замуж ни за какого царя, и она взмолилась этой Рукмини, говорит, пожалуйста, with спрячьте меня, я не хочу вообще встречаться с этим царем Двараки. Rukmini could not believe her ears. Рукмини своему несчастью не поверила. Don't worry, I'll take care of everything. Она говорит, ты хочешь, чтобы я тебя спрятала? Да, конечно, я тебя спрячу, пойдем со мной. And she hid Radhika in one beautiful garden that was made by Vishwakarma called Nava Vrindavan. It was like a park, which was a replica of Vrindavan. То есть, конечно же, Рукмини не хотелось, чтобы ее муж Кришна встретил эту красавицу, поэтому она согласилась тут же спрятать Саптябаму, а спрятала она ее в саду, который был как комплекс, который построил Вишвакарма, как копию Вриндавана в Двараке, то есть как воссоздал парк такой, как тематический парк Нового Вриндавана. И Радика была благодарна Рукмини за то, что она думала, что та спасла ее от этой судьбы, и она не хотела. So while Radhika was walking in this park, Радика поселилась жить в этом парке, там, и она пошла гулять. Вишвакарма had made a deity of Krishna. А Вишвакарма сделал там, то есть изваяния такие Кришны всех Браджабаси. То есть Радика наткнулась на статую Кришны. Там. So if due to praying Radharani will see a tamal tree and think it's Krishna, then what will she think if she sees a vigra of Krishna? То есть подумайте, если Радика часто принимала деревья тамал за Кришну силой своей премы, то что происходит, если она видит там идентичную копию Кришны в форме этой статуи? So she thought it was directly Krishna. Она так обрадовалась, она подумала, это Кришна стоит. And she approached. Она подошла к нему. And she began to serve and decorate him. И стала ухаживать за ним, там разукрашивать его, что-то одевать на него, какие-то ожерелья. So this is example of Samriddhiman Sambhog. Вот этот пример как раз приводится как Samriddhiman Sambhog. That means after long separation, the lover and beloved meet. После долгой разлуки встречаются. Suddenly, by accident. Случайно. Неожиданно совершенно. When they cannot meet because they're under the control of others. Когда они их встречи препятствуют другие. So she was under the control of Rukmini, so she can't meet with Krishna. Была под контролем Рукмини в это время. So Radhika experienced Samriddhiman Sambhog, but actually it wasn't even Krishna. То есть Радика для нее субъективно это был Samriddhiman Sambhog, но на самом деле это была встреча не с Кришной. So you can see that the Samriddhiman Sambhoga rasa does not depend on yoga viyog, actual physical meeting or separation. The rasa can be relished even in separation, though it's a rasa of meeting. То есть понимаете, вот тут нюансы разницы между встречей йогом или разлукой вийогом или расой. То есть это Samriddhiman Sambhog раса, то есть состояние эмоций встречи, которые произошли во время на самом деле там Кришны не было. It's very, very fine, very subtle point. То есть это очень тонкие темы, такие технические темы. No one had ever thought of these things before, let alone express them, explain them, or illustrated them in a lila. Да, Рупа Госвами никто даже не размышлял о таких тонкостях, как раса, и что же говорить о том, чтобы описывать их или иллюстрировать примерами какими-то эти концепции. After some time, with the help of Hasaki, Radhika realized, oh, this is a bigger. То есть Радика стояла как завороженная, там ухаживала за Кришной, но через некоторое время ей подруга уже донесла до нее, что это не Кришна. But she decorated the vigra with chandan. Но все же Радика решила там поухаживать дальше, она нанесла сандаловую пасту. And then she went away. Поухаживала и ушла. After some time, Krishna and Madhu Mangal were walking
And Krishna saw his own vigraha. Боже, Кришна пошел гулять в этот сад Мадуманда. And he saw how the vigraha was decorated, but not in a very good way, but kind of in a crooked way. But because Krishna is rasik, he understood that the person who did this decoration, their hand was trembling with praying. And so this decoration, which doesn't seem to be perfect, is actually most perfect. И гуляя по саду в Дуараке, Кришна увидел это изваяние самого себя, но увидел, что там кто-то уже нарисовал что-то на лице, какой-то нанес тилаку, чандан, и он стал присматриваться и понял, что как-то леповато все нанесено, как-то немножко криво. Но он понял, что вот эта кривоватость не была изъяном, будучи расиком, он понял, что тот, кто расписывал его лицо этой статуи, что рука этого человека дрожала от сильных эмоций, он понял, что это самое красивое украшение. Sri Krishna, he was looking at this, I want to meet the person who has done this. И вот это заинтриговало его. Who has so подумал, кто так сильно меня любит? Я хочу встретить того, кто испытывает такую сильную любовь ко мне, кто так разукрашивал меня. So then Krishna Madhavanga heard that some ladies were coming. Вдруг Кришна услышал шаги и женские голоса вдали. Krishna said, Madhumangal, help me. Madhumangal, помоги мне, сказал. And Krishna Madhumangal picked up the deity, carried him through in the bushes. Изваяние и закинули его в кусты. And then Krishna stood there. И сам Кришна встал на месте этой статуи. Then Radhika approved. Тут приходит Радика туда. Now, amazing thing. Самое потрясающее. Radha and Krishna are actually meeting. Что они теперь действительно встретились. But they're experiencing the rasa of separation. Но каждый испытывает расу разлуки. Why? Почему? Radhika is thinking, I'm coming to decorate the deity. Потому что Радика уже думает, я вернулась расписать это изваяние, там копию Кришны. She thinks that Krishna is far away in Mathura. Потому что она думает, что это статуя, это уже мне понятно, но Кришна мой далеко, он в Матуре. Now Krishna had seen in the garden there were statues of the Nanda, Yashoda and all different Brijbasis. А Кришна знает, что в этом парке Вишвакарма уже установил множество там изваяний, там и Нанды, и Ешоды, и всех жителей Враджа. Krishna thinks that Radhika has entered in Jamuna and gone to the sun planet. И Кришна знает о том, что Радика уже погибла, он знает, что она бросилась в воду Ямуны и утонула там. So now Radha and Krishna are face to face, but both think that the other one is very far away somewhere else. Но он слышал слухи, что как-то она перенеслась на планету Солнца, но он уверен, что она очень далеко, и поэтому видя Радику перед собой, он не верит, что это Радика. Радхарани looked, oh somehow, this vigraha looks more beautiful today. Радика стоит than ever before. И восхищается, любуется этой виграхой, думает, как-то сегодня эта статуя покрасивше выглядит, чем раньше. And Krishna standing there and thinking to himself, wow, Vishwakarma did really well with this deity. Кришна смотрит так вот поразительно. Вишвакарма, конечно, превзошел себя, сделал вот этого куклу робота Радики, то что она еще разговаривает. Просто подошел. Она и ходит, и разговаривает. Молодец, Вишвакарма. Радхарани came close. Радика приблизилась. Began to decorate the deity with chandan. Снова начала наносить чандан. Krishna's looking. Кришна смотрит на нее. Oh, this vigraha made by Vishwakarma is so beautiful. And tears start to flow from Krishna's eyes. Он думал, какая же она красивая, как же он воссоздал Радику так точно вообще, как он ее сделал такой красивой, и слезы заструились у него из глаз. Radharani said to Sakhi, oh, Sakhi! А Радика сказала, Сакхи, this deity has tears. Посмотри, это изваяние со слезами. And she began to wipe away the tears. Она стала вытирать слезы ему. So Radha Krishna so close. And they're both completely in separation. То есть оба они вместе, они рядом, так близко друг от друга стоят, но оба испытывают чувство разлуки. And as Radhika is wiping away the tears of Krishna, he just goes, oh, and he leaned on the tree. There was a tree behind. Пока Радика утирала слезы, Кришна просто сделал глубокий выдох и облокотился на дерево, за собой прилег так на него. Oh, the deity is coming alive. Радика испугалась, говорит, божество двигается это. And just then, they could hear
Rukmini was coming. И вдруг появилась там Рукмини. So then Navabrinda, the Sakya of Radhika in Navabrinda, oh, come, let's go, and quickly the two of them they ran away. Navabrinda, подружка Радики, там помощница в этом парке Навабриндаване, она потащила Радику, побежали говорит отсюда скорее. Again, Radha Krishna, after being in separation for so long, they finally were about to meet, but they didn't even know that they were meeting, and then quickly separated. Буянти Ятсура. Потрясающе, когда наконец-то. All the devotees' hearts stop. Лет разлуки, они снова оказались вместе, и опять эта встреча не смогла состояться, опять вот эти непредвиденные события вызвали разлуку, и они опять дали и преданные просто задыхаются от переизбытка эмоций, слушая эту драму. Just as Radhika in this drama had become Satyabhama, so Chandravali had become the daughter of King Bhishmaka. So this Rukmini was Chandravali. So the competition between Radha and Chandravali that was going on in Vrindavan, now unknowingly, without recognizing each other, it was going on in Dwarka. Такой хитрый сюжет Рупа Госвами, что Радика стала Сатьябамой в Двараке, а Чандравали, главная конкурентка ее во Вриндаване, она стала дочерью Бишмаки Рукмини. То есть вот эта конкуренция тут неведома для них, продолжается уже в Двараке. So Srila Raghunath Das Goswami, he was staying on the bank of Radhakund, and Rupa Goswami Pad said, oh, would you like to read I've written a drama? So then he was reading this, what I'm describing. And Raghunath Das Goswami was dying. Oh, he stopped eating, he did not drink any one drop of water, he gave up sleeping. For days and nights he was just holding this drama onto his chest and rolling on the bank of Radhakund, crying, Radhe, Radhe, Radhe. То есть, что произошло? Рупа Госвами дал вот этот сценарий почитать Рагхунатхи Дас Госвами, который жил на Радхакунде. И тот зачитывался, и потом этот переизбытка эмоций, он уже не мог дальше читать, он просто рыдал, он перестал спать, перестал кушать, перестал пить, он не отпускал, держал у себя на груди все время этот манускрипт и рыдал. И преданные уже испугались, подумали, это слишком травмирует его, вот чтение этой драмы. Они сказали, Рупа Госвами, if anyone came to Raghunath Das Goswami, said, hey, can you give me that? No. А никто забрать этот манускрипт у него не мог уже, он не отдавал никому. Кто не пытался отобрать у него, он все время отбегал и... But Rupa Goswami is very, very intelligent. Rupa Goswami очень разумный. So he wrote another drama. Он быстро написал другую драму. And he came to Raghunath. Пришел к Рагхунатхе. Said, oh, can you give me that? Давай обменяемся, дай мне тот. Нет. Oh, I've written another drum. А я новую написал, вот, почитай. Then Raghunath, oh. And he swapped. И он согласился обменяться тогда. So then Raghunath Das Goswami began to read Dan Keli Komadi. И он дал ему Dan Keli Komadi. The night blooming, the Komadi. The Kumud lotus of the Krishna, Radha Krishna's joking pastimes over the tax pastimes. So Krishna is demanding Radharani pay a tax. Лотос этих шутливых лил Радхи Кришны, когда Кришна требует таможенную пошлину от Радхарани. So this is Dan Keli Komadi is a comedy. И вот это у нас not only comedy, but also comedy. Не только комедия, это и комедия. Lalit Madhav was full of Vipralamba rasa. But this is full of the Shringa rasa, but mixed with Hasya rasa, joking. То есть Lalit Madhav была пронизана всей этой Vipralamba rasa, чувствами разлуки очень интенсивными, а это все это Shringa rasa. So when Raghunath Das Goswami, when he began to read this, he was laughing so much. He was tears of laughter now. Хохотал безостановочно, когда он читал эту драму, он просто не мог остановиться, прямо плакал от смеха. Before he had hot tears of separation, but now he had cold tears of joy. Из глаз текли горячие слезы разлуки, а сейчас текли холодные слезы просто радостного смеха. So in this way, Srila Rupa Goswami, he saved the life of Raghunath. Таким образом, Рупа Госвами вовремя спас жизнь Рагхунатха Дас Госвами. And by the mercy of Rupa Goswami,
Raghunathdas Goswami realized, oh, who are you? И по милости Рупы Госвами, Раганатдас Госвами стал понимать, кто такой Рупа Госвами. Just as Radhika's eight main manobrittis, main movements, psychological dispositions have taken the forms of Lalita, Vishakha, Chitra, Champakalata, Induleka, Tunga, Vidya, Rangadevi and Sudevi. То есть восемь главных психологических состояний, настроений Радики, они приняли внешние очертания облика ее восьми сакхи, восьми главных подруг. The astasakhis are the kaya vyuha rup of Radhika. Потому что все эти восемь сакхи, они kaya vyuha rup, они проявление вот этих ментальных состояний so, Радики. In the same way, the astamanjaris, labanga manjari, rasa manjari, manjulali manjari, kasturi manjari, they are the kaya vyuha rup of Rupa Manjari. She is the origin of all the Manjaris. They are the expansions of her moods. А восемь главных Манджари служанок Радики, они кая вьюха Рупы Манджари. Она главная среди них, основная, как Анги. Они проявлены из нее. Therefore, we are Rupa Nuga. Поэтому мы Рупа Нуга. Not Kasturi Nuga, Guna Nuga, Labanga Nuga. Rupa Nuga, because Rupa Nuga includes all of them. Потому что Рупа Нуга включает в себя следование всем Манджари, потому что Рупа Манджари главная. And Srila Raghunathdas Goswami, day and night, after Srila Rupa Goswami, on this day disappeared from this world. И уже после ухода Рупы Госвами, когда в этот день, в этой читхе, он ушел из этого мира в иной план, и после этого днем и ночью напролет Raghunathdas Goswami рыдал. We have only touched, barely touched a tiny drop of the nectar that Rupa Goswami has given. Что мы знаем о нектаре, который дал Рупа Госвами? Всего лишь капли мы прикоснулись. But luckily we have another 3-4 days of the festival weekend. Но у нас остается еще несколько дней фестиваля. К счастью, что мы можем продолжить познавать, знакомиться с этим нектаром. Still we can hardly touch. Но все же, все равно едва мы коснемся. The unlimited transcendental nectar of love that Rupa Goswami has manifested. То есть вот этого океана мы не коснемся. Океана этой любви, которую проявил Рупа Госвами. What would it be like to actually be with him? А каково было бы, если бы мы его лично знали, если бы мы жили с ним? And directly receive his love and affection. Что бы мы испытывали к нему, если бы у нас была возможность знать его лично, жить с ним, практиковать под его руководством, получать его милость? So, when Rupa Goswami disappeared on this day, then Raghunathdas Goswami, for the rest of his life, he was crying, Ha Rupa, Ha Rupa. То есть Raghunathdas Goswami стал обречен в этот день после ухода Рупы Госвами, потом безостановочно до конца своей жизни он рыдал в разлуке, взывая Сунгайати Магустам Гриндро Джаграяти Вьягра Тундайати Кундам Дживату Рахитасами. О, Рупа Госвами, without you, the whole of Brajamandal seems empty, void, desolate wasteland. Rupa Goswami, без тебя Брajamandala подобно пустыне. Гриндро Джаграяте. When I see Гирирадж Говардхан, it seems like the mouth of a python coming to swallow me. Теперь, когда я смотрю на Гирирадж Говардхан, мне кажется, что это пасть питона, которая раскрылась, чтобы проглотить меня. The darshan of Radhakund. It used to look so beautiful to me, but now when I look at Radhakund, it's like the roaring mouth of a tiger, eating me alive. Мне так больно без тебя и страшно, что ранее этот даршан Радхакунды так радовал мое сердце и мой взор, это был такой сладостью, а теперь это пугает меня все, она мне кажется какой-то тигрицей. Дживату рахитасаме. О, Рупа Госвами, I cannot live without you. Я не могу жить без тебя, Рупа Госвами. This is what it means to be Rupanuga. Вот это и значит быть Рупанугой. To have such a thick sambandha relationship with Rupa Goswami that one feels, oh Rupa Goswami, I cannot live without you. Это состояние такое настоящее, такой глубокой самбанды крепкой, что понимаешь, что не выживешь без Рупы Госвами. Like Nartanda Stakura said in the kirtan we sang before, Tua Adashanahari Garala Jarala Dahi. I am being bitten by the poisonous snake of the not seeing you.
of separation from you. Шрила Наратам Дастакур выразил Ваджини Шрупа Манджари Падма, что меня ужалил эта ядовитая змея. Мне больно от этого укуса, вот этой неспособности видеть тебя. Ага, Прабху Горадвая, Дево Море Паратя, о, Рупа Госвами, please be merciful to me. Будь милостив ко мне, о, Рупа Госвами. Ададанастинам дантайри дамьячей пуна пуна Шрима Друпа Падамбо Джо Дулишам Джанма Джандани. Рагнат Дас Госвами said, taking straw between my teeth, I fall on the ground again and again, and I am begging that lifetime after lifetime after lifetime, Шрила Рупа, I can just be like a particle of dust on the feet of Rupa Goswami. Зажав соломинку в зубах, Шрила Рагунатх Дас Госвами молится о том, что возможности из жизни в жизнь, из жизни в жизнь, из жизни в жизнь быть пылинкой на стопах Рупы Госвами пада. This is what it means to be Rupanuga. Вот это и значит, как быть Рупанугой. So all Rupanuga are Raganuga, but all Raganuga are not. This only this is Rupanuga. То есть все Рупануга Вайшнавы автоматически являются Рагануга, но не все Рагануга Вайшнавы являются Рупануга. So in intense separation from Rupa Goswami, when Raghunath Das Goswami was chanting the holy names. И находясь вот сгорая в пламени разлуки с Рупой Госвами падом, Шрила Рагунатх Дас Госвами воспевал Харинаму. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Kunje Prasuna Kulaka Pitakelita Pari Samvistayor Madhur Nama Vilasa Bhajo Loka Tvaya Pranayastya Nambujani Samvahana Samvijaya Sam Vijayashati kada yuvayo janoyam. He saw in his trance Radha and Krishna meeting. И Рагунатх Дас Госвами в трансе увидел встречу Радхи и Кришны. In a beautiful kunj of flowers on the bank of Radha Kunj. В одной прекрасной кунже, расположенной, цветочной кунже, расположенной на берегу Радха Кунды. They're laughing and joking together. Он увидел странника и Кришна шутят, смеются. After some time Radhika became tired and because of pranay, she feels no inhibition around Krishna. She just dropped her head in Krishna's lap. И Радика устала, со временем она подустала и не испытывая никакого смущения перед Кришной, испытывая сильную пранаю, она просто так положила голову на колени ему. Because of pranay, she has no inhibition. If she, tears of lava flowing from her eyes, she just grabbed Krishna's pitambara and wiped. Она не смущается, Кришна, если у нее слезы текут, она берет его питамбару и вытирает свои слезы. And Raghunath Das Goswami, in his trance, he saw Radhika was relaxing and Krishna was stroking the hair of Radhika. И в этом трансе он увидел, как Радика положила голову на колени Кришны, Кришна сидит, гладит ее по волосам. And Rupa Manjari was sitting. That means Rupa Goswami. In his swarup, Rupa Manjari was sitting and massaging the feet of Radhika. А Рупа Манджари, то есть это Рупа Госвами в своей вечной сварупе, самая приближенная служанка Радики, бережно массировала ее стопы в это время. Там Рупа Манджари Сакхи, Си Рупа Манджари Карачи Тапада Падма, Гоустенда Нандана Бучапита Мастакая, Ха, Морта Канака Гори Падара Бинда, Самбаханани Шанакай Ставаким Карисси. Рагунатх Дас Госвами, his heart overwhelmed with eagerness to serve, his form of Rati Manjari manifested there. И Рагунатх Дас Госвами испытал такой прилив, такое рвение, желание служить, что тут же проявилась его сварупа Рати Манджари. And Rupa Manjari looked towards Rati Manjari and by her eyes. И Рупа Манджари взглядом призвала к себе Рати Манджари. Because she saw that Rati Manjari was looking and full of love, greediness, to also massage the lotus feet of Radhika. Потому что Рупа Манджари по взгляду Рати Манджари поняла, насколько той тоже хотелось послужить и прикоснуться к стопам Радики. So seeing this, Rupa Manjari seeing the greed in the eyes of Rati Manjari,
She was very merciful. И видя оторвение во взоре Рати Маджери, Рупа Маджери проявила благосклонность и жалилась над ней. And when Rati Madhuri came close by, then she gave the lotus feet of Radhika into the hands of Rati Madhuri. Взглядом к себе подозвала. And she began to massage. Рати Маджери и дождалась, когда та подошла и бережно передала стопы Радики ей в руки, и Рати Маджери радостно стала их массировать. The lotus feet of Mahabhav Swarup. Это стопы самой Mahabhav Swarupini Radhi. Over the next few days we'll discuss what this means, Radha. Мы еще This is not an Нам еще предстоит услышать embodiment of Mahabhav. О том, кто такая Радха, что это олицетворение Махабавы. So then Rupa Manjari, she stood up and took a chamar and began to fan Radhika. So the Rupa Manjari was fanning Radhika on one side and Rati Manjari was massaging. Передав вот это служение массажу стоп Рати Манджари, сама Рупа Манджари взяла в руки чамару, стала сбоку и стала обмахивать Радху и Кришну. So this is a very sweet rasa in this prayer of Raghunath Das Goswami. Очень сладкая раса выражена в этой молитве Рагхунатха Даса Госвами. Why? Because it is the prayer for Uchista Seva. Потому что эта молитва выражает желание, жажду Uchista Seva. Uchista is remnant. Это остатки. If Gurudev is eating, then what is left on his plate, this is Uchista. And the disciple wants to take the Uchista, the remnant of Gurudev. Uchista — это остатки. Вот если Гурудева поел, то что осталось, это Uchista. И ученик всегда жаждет почтить эти, это Uchista. Prasada Gurudeva. But the actual desire of taking the Uchista is, oh Gurudev, when will you give me your Uchista Seva, the remnant of your service to Radhika? Но истинный символизм, вот это почитание остатка, вот это Uchista, это то, что желание, когда же Гурудева ты поделишься, дашь мне возможность завершить служение, которое ты начал. So this prayer, Sri Rupa Manjari Karachita Pada Padman, it's very, very sweet because Raghunath Das Goswami is praying for the Uchista Seva of his Shiksha Guru, Rupa Goswami. Вот эта молитва сладкая, как раз выражение этой просьбы о возможности Uchista Sevы, которую он выпрашивает у своего Шикша Гуру Рупа Госвами. It is extraordinarily beautiful and sweet. Because it is the extremity of Anugatya Mayi Seva, being in Anugatya. This is удивительно. Not only to serve under the guidance, but actually to take up the remnant of the very service itself. Удивительно, потому что это так составляющая этой Анугати, не только быть в Анугати под руководством, но непосредственно перенять вот незавершенную севу и продолжить это служение, иметь такую возможность. So this is the picture of Rupanuga Bhajan. И вот эта картинка, вот, возможность Рупануга Бхаджаны, которая является... If hearing the glories of Rupa Goswami, если слыша о величии Рупы Госвами, just a little greed will appear in our, I want this. Хоть немножко ловки, такого рвения появится в нашем сердце, что нам тоже захочется. I don't want anything else. Мы подумаем, я хочу вот такого. This is the only goal of my life. Мы поймем, что вот это истинная, достойная цель, которую буду стремиться. I must attain it one day, do or die. Я готов умереть ради этой цели, но я достигну своего. Then such a person is very, very fortunate. И если человек проникся такими чувствами, это удачливая личность. То есть And very, very rare. То есть это редкая удача проникнуться вот такими настоящими чувствами. There are more than 7 billion people in this world. В мире почти 7 миллиардов людей. But how many people are here in this festival? Ну сколько тут из них оказалось на этом фестивале? So all of you all try to be that very, very rare person. Поэтому стремитесь всегда быть вот такой редкой личностью, избранной. Сила Рупа Госвами Падики! Yeah!